Из-за храпа появляются проблемы с сердцем. Да-да, это не только неприятный для окружающих звук, а еще и свидетельство того, что в организме нарушаются жизненно важные процессы. Во время храпа происходят опасные остановки дыхания. Уровень кислорода в крови снижается, а уровень углекислоты повышается. Это можно сравнить с тем, что голову человека погружают под воду. Организм испытывает серьезный стресс, на фоне которого в крови происходит резкий всплеск адреналина. Это приводит к скачкам давления. Со временем нарушение может перерасти в хроническую форму и стать причиной артериальной гипертензии, повышения давления. В общем, если храпите, надо решать эту проблему, и лечение может быть разным. Все зависит от конкретной причины возникновения, вашей анатомии и степени выраженности нарушения.